Эфир телеканала «Якутия-24» продолжает выпуск новостей. В студии Валерия Наумова. Здравствуйте. Коротко о главных темах к этой минуте. В Якутск для помощи в тушении лесных пожаров прилетели специалисты Ногинского центра МЧС России. Только коллективная вакцинация позволит защитить детей и беременных женщин. Узнаем, сколько заболевших за сутки в регионе. Первую и пока единственную в Ленске умную скамейку установили в городском парке. Расскажем, в чем ее преимущество. В Якутск для помощи в тушении лесных пожаров прилетели специалисты Ногинского центра МЧС России. Самолет Ан-74 доставил 100 спасателей со снаряжением и оборудованием. Прибывшие огнеборцы усилят группировку для тушения пожаров в районах, где наблюдается наиболее сложная обстановка. Так, 48 спасателей сразу же по прибытию были направлены в Намский Улус. Отметим, что сегодня вечером ожидается прилет еще одной группировки из 100 сотрудников Тульского спасательного центра. Напомним, решение направить дополнительные силы в Якутию было принято МЧС по поручению президента страны Владимира Путина. Самая главная задача, конечно, у прибывающих, как и у нас, это защита населенных пунктов от возможного перехода лесных пожаров. Поэтому в этих целях будет осуществляться помощь населению в расширении и обустройстве минерализованных полос, в защите различного рода территорий, очистки территорий от сгораемых предметов. И, конечно же, уже если понадобится, сами действия по тушению возникающих пожаров. Ребята профессионалы, опытные, поэтому надеюсь, что жители республики, как и все мы, на них можем рассчитывать и вправе это делать. В Чурапчинском Улусе пожар приблизился на расстояние около 3 километров к участку Мельжихси, а также огонь приближается к населенному пункту селу Мугудай. На участке Мельжихси произведено отселение детей, граждан старшего возраста и желающих. Прикладываются все усилия, чтобы стабилизировать обстановку. Сегодня, 11 августа, на 8 часов утра площадь пожара составляет в лесной зоне 6000 га, в том числе 500 га верхового. Пожар числится как 4 АСС. Работает людей 208 человек. Тракторные агрегаты со стороны Чурапчинского Улуса 10 единиц. С села Чурапча по мобилизации тоже пойдут 30 человек. Перейдем к эпидобстановке. За сутки в республике выявили 140 новых случаев коронавирусной инфекции. Из них 75 в Якутске, в Мирнинском районе 12 случаев, в Нерюнгринском 9, в Сунтарском районе 8 случаев, в Алданском, Вилюйском, Мегино-Кангаласском районах по 6. Еще в 12 районах от 1 до 3 заболевших. А между тем, текущую неделю в Амгинском районе выявлены 34 случая заболевания COVID-19. 7 находятся на стационарном лечении, 1 в тяжелом состоянии. 27 человек лечатся амбулаторно, из них 6 детей. Вакцинация от коронавирусной инфекции в Улусе продолжается. Как отмечают врачи, в последнее время темпы вакцинации заметно увеличились. На прошлой неделе у нас посещение вакцинации было 27-24 человека. На сегодняшний день по 54-60 человек приходят ежедневно. Таким образом, чтобы не создавать столпотворение в поликлинике и не усугублять ситуацию эпидемиологическую, мы открываем второй пункт. Второй пункт, он будет находиться в клубе с завтрашнего дня. У нас сегодня вечером прибудут 200 доз гам-ковид вакцины. Она будет распределена, и с завтрашнего дня второй пункт уже будет активно ставить вакцинацию населению. К другим темам. За первое полугодие текущего года якутяне 6 раз пожаловались в Банк России на кибермошенничество и 7 раз на социальную инженерию. В том числе жители республики оспаривали факты заключения кредитных договоров, осознав, что перевели взятые в долг деньги аферистам.
Всего жители республики за полгода направили в Банк России 450 жалоб. Чаще всего они касались деятельности кредитных организаций. По этому поводу поступило почти 300 обращений. Якутяне сообщают о навязывании дополнительных услуг, невозможности исполнять обязательства по кредитам, об отказах в рефинансировании и реструктуризации. Жатайский техникум в этом году открывает набор студентов по новым специальностям. На территории Жатая активно ведется строительство высокотехнологичной судоверфи. И с вводом ее в эксплуатацию предприятию потребуется большое количество специалистов. Жатайский техникум уже в этом году начинает подготовку кадров для работы на верфи. Срок окончания обучения студентов совпадает со сроками сдачи судоверфи и ввода ее в эксплуатацию. Это значит, что выпускники сразу из учебных аудиторий отправятся на работу на производство. Обучение в техникуме проходит молодежь из Жатая, Якутска, Мархи, Кангаласа, а также из других районов и улусов Якутии. Для высокотехнологичной жатайской судоверфи на базе основного общего образования, на базе 9 классов, мы готовим такие профессии, как судостроитель, судоремонтник металлических судов, мехатроника и мобильная робототехника и судостроение. А также на базе среднего общего образования, это 11 классов, докер-механизатор комплексной бригады на погрузочно-разгрузочных работах. В Нерюнгринском районе с июля началась работа по созданию социальной карты жителя Якутии. Карта станет единым цифровым сервисом, который объединит и расширит имеющиеся сервисы для граждан с определенными льготами. Оформить такую карту могут жители, относящиеся к льготным категориям населения и достигшие 14-летнего возраста. Карта жителя Якутии – это полноценная банковская карта с технологией бесконтактной оплаты. Поэтому ее можно использовать для любых расчетов. Она заменяет удостоверение, подтверждающее льготный статус во всех организациях, подключенных к проекту. На нее можно получать пенсию и другие социальные выплаты. Оператором карты жителя Якутии определен Алмаз-Эргиен-банк. Оформить ее можно в офисе данного банка или онлайн через интернет-порталы. На данном этапе у нас 6 партнеров. Это являются государственные, муниципальные учреждения и несколько частных предпринимателей, которые могут предоставлять уже скидки. По количеству желающих приобретения жителей города Нерюнгри сейчас насчитывается около 50 человек, которые уже получили, оформили бесплатно карту и могут пользоваться в получении льгот и скидок. Город Алдан претендует на звание «Город трудовой доблести». Статус даст городу возможность войти в федеральную программу, которая предоставляет строительство большого комплекса площади Победы. Если не удастся собрать положенное количество голосов, Алдан может на долгие годы остаться без этого звания. Звание присваивается российским городам, жители которых внесли значительный вклад в достижение победы в Великой Отечественной войне. Именно таким городом является Алдан. В годы войны жители Алдана добыли для страны 16 тонн золота, направили в фонд обороны более 5 миллионов рублей, 28 килограммов драгоценностей и более 44 тысяч теплых вещей. Из 14 тысяч горожан на фронт ушло около 12 тысяч алданцев. Отметим, Алдан мог бы стать первым городом в республике, получившим звание трудовой доблести. Всего в конкурсе представлены 11 городов России. Чтобы Алдану присвоили звание города трудовой доблести, необходимо собрать еще около 20 тысяч подписей. Подчеркнем, что до конца голосования осталось 5 дней. Чтобы отдать свой голос, необходимо зайти на сайт трудовойалдан.ру, нажать кнопку «Поддержим» и зарегистрироваться. В прошлом году мы не добрали подписей, поэтому в этом году дается очень хороший шанс, но тем не менее мы на 10-м месте. Если в этом году второй раз мы не соберем положенного количества голосов, то этот город может на долгие годы остаться без статуса. Мы должны сплотиться, доказать стране, что город Алдан достоин этого звания. И мы не должны забывать свою историю.
12 жителей Хангаласского улуса претендуют на грант «Агростартап». Напомню, «Агростартап» – одна из мер господдержки в рамках нацпроекта «Малое и среднее предпринимательство». Грант предусмотрен для тех, кто только начинает свой бизнес в сельском хозяйстве. Будущие агробизнесмены могут получить до 6 миллионов рублей на создание или развитие своего хозяйства или предприятия. В прошлом году от Хангаласского улуса было направлено 10 заявок, из которых конкурсный отбор прошли 2 бизнес-проекта по направлениям скотоводства и пчеловодства. С нашего Хангаласского улуса подали всего заявок 12 человек. Из них 2 гранта – это у нас растениеводство, разведение крупного рогатого скота – 4 гранта и разведение лошадей – это у нас 6 человек всего. Первая и пока единственная в Ленске умная скамейка установлена в городском парке. На ней зарядное устройство, которое работает от солнечной батареи. Специальные панели антивандальная и имеет защиту от осадков. Такой креативный подарок в качестве спонсорской помощи преподнес ленчанин Сергей Геращенко. Он многие годы занимается производством мебели и решил сделать что-то полезное для земляков. В вечернее время новый мини-арт-объект освещается подсветкой, которая включается автоматически с наступлением сумерек. Умную скамейку сразу же опробовали горожане, любители прогулок по парку. Впервые за 40 лет своей жизни взял в руки сварочный аппарат. То есть, в итоге вы видите, что получилось. Захотелось сделать что-то необычное для всех жителей нашего города. Так называемую умную скамейку, в которой имеется беспроводная зарядка, проводная зарядка. Кто-то помогал, советом, своим личным опытом делился, как правильно приварить, покрасить, соединить схему. Очень хорошо, что в нашем городе появилась такая лавочка. В нашем городе это редкость. Да. В общественном месте, Первая где лавочка. можно зарядить телефоны. Всегда поможет, выручит. очень удобно, если во время прогулки сядет телефон. В Айхале по улице Алмазной строят баскетбольную площадку. Идею создания еще одного спортивного объекта в поселке предложили жители. Любителей баскетбола поддержали в местной администрации. Проект победил в программе поддержки местных инициатив. Айхал получил софинансирование на реализацию идеи. На новой баскетбольной площадке пока заасфальтировали территорию. Строители установят 3-метровый металлический забор, баскетбольные стойки и нанесут разметку. На стройку понадобится более 2 миллионов рублей. Это средства республиканского и местного бюджетов. Обязательное условие, что проект должен софинансироваться и местными жителями. На строительство новой площадки неравнодушные айхальцы собрали 30 тысяч рублей. Строители создадут спортивный объект к концу августа. Искренние слова благодарности от нас и от всех жителей, я думаю, поселка также друг другу, потому что это площадка для всех. Здесь будут играть и дети, и взрослые, и все будут играть. Ждем с нетерпением, когда у нас уже откроется эта площадка. Я думаю, это будет не так долго, до конца августа нам ее обещали сделать. И мы, я думаю, этим летом еще успеем сыграть здесь. На этом у меня все. Мы следим за развитием событий. Оставайтесь с нами.